Хватит кашлять. Как за ночь отхаркивать всю мокроту, убрать за ночь этот кашель. Возьми вина, налей стакан вина. К нашему вину возьми гвоздички, добавь 3-4 гвоздички, будет достаточно. Эту смесь ложим 2 лавровых листика. Примерно на глаз сыпани чайную ложечку корицы. Готовленную ранее нашу смесь ставим на огонь и доводим до кипения. Но ни в коем случае нам нельзя, чтобы оно закипело. Следим за этим внимательно. Наша смесь подогрелась. Переливаем ее в стакан. Возьмите сливочное масло и вот так буквально на кончик чайной ложечки добавляем сливочное масло и 1 чайную ложечку меда. Все хорошенечко нужно перемешать. Пьем 3 раза в день по 3 глотка. Про кашель за день забываешь. Пользуйся, не кашляй.